Всем привет! Будем играть в метель, а именно проходить голову Юджина. И да, с нами, по идее, в видео еще Ваня, то есть мой двоюродный брат, но у него пошла кровь из носа, и он ненадолго отошел. Так что пока что мы начнем без него. А ты поздороваться с подписчиками не хочешь? Что, здорово? Либо Семерка, значит. Ржавый нож, он куда? Я не знаю, куда он. Блин, я хочу этот открыть, там псина. Ладно. Да, это все собака, это плохая собака, это все налает, и это не причем вообще. А ящик закрыт. Я закрыла. Да, я сделала вид, что ничего не произошло. А то, что у тебя отмычка, Java наша ключ, это вообще ничего. Они просто из воздуха появились. Прибежал, блин, Дед Мороз. Сраный. Б. Ой, все, блин. Ящик все открыл. Конечно, а башка твоей нет. С башкой твоей там не все на месте. Это сюда уже? Да. Главное закрыть, иначе опять, иначе придет и кто открыл этот шкафчик, блин? Ладно, это вот что, это кусачки, они куда идут? Они нет, они не сюда. Ключ. Ключ сюда, наверное. Впервые за столько лет я открыла эту дверь, прекрасно. Капкан тут свои понаставил, чертовы. Стерео идея у Грэнни. Что здесь нужно сделать? Здесь там вот вроде где собака, там есть дверь, там, короче, это... Какой-то там рыбак что-то там делал и ничего не поймал. Ты забыл? Рыбак что-то делал и ничего не поймал. Лучше пояснение в моей жизни. Может, швабра мне пригодится? А где? В Караганде. Ну, блин, я не понимаю, мне нужна подсказка. Нет подключения к интернету. Ми-ми-ми. Что за бочка? Почему не могу ее открыть? Шкафчик тоже не открывается, блин. Зачем А ты в открывается? этом не делай здесь? Кстати. Какого? Не забудь, там еще где-то свет выключить надо. И там, не говорю. Ну ладно. А он по закону подлости должен туда зайти, я уверен. Ты швабру сбыл. Мне, короче, задница полная. Потому что я забыла поставить швабру. Б. Я забыла швабру. Швабры нету. В жопе у тебя. Не вставай, в углу. Из-за тебя. Все из-за тебя. Мы больше не подруги. Стоп, а этот ключ он может быть от этого? Ну, я надеюсь так. Потому что... Да, он вернет этого. Значит, да. Господи! Еще и дверь закрыть надо. Почему ты не закрываешь за собой дверь? Вот в крысе все полезно. Сама все закрывает. Прекрасно.
Нужно успеть. А, он не позвонил даже. Вот какой-то. Закрой дверь. Не закрою, это блин, опять А придёт. вроде бы вот этот шкафчик, он был открыт вот этот. Реально? Да, вроде он был открыт. Если ты сейчас... Ну, он закрой. Вот если... И тут вот прикол, если по закону подлости, он опять, он будет в итоге окажется, что он был открыт. А если мы его сейчас откроем, оставим открытым, то окажется, что он был закрыт. Ну ладно, оставим его закрытым. Это... О! Гаечный ключ. Он от чего? Он от этой, вот этой штуки. Какой? Вот этой люка это. Ручка ящика. Какого ящика? Какой-то есть. Вот, про рыбака. Сидел рыбак, что-то там делал, ничего не понимал. Сидел далеко один рыбак, он рыбаков что-то сейчас. Мне просто читать лень. Ничего нету. Я вспомнила, для чего нужна метла. Там вроде бы где-то нужно будет заметать следы. А может дверь открылась? Блин, мне надеялась на дверь. Какой интернет? Чтобы открыть дверь, нужен интернет, прикинь. Топор. Он для чего? Чтобы дверь выбить, наверное. Стой! Замети сначала все улики. А то тебе будет 5 лет. Очень долго придется это делать. Я тебе просто отвечаю, просто очень долго. Так, свет я выключила здесь сейчас. Да, нужно закрыть. И понять, шкаф был открыт или нет. Вот, блин. А 2 раза шуметь нельзя, кстати, иначе... Закрыла? И свет не выключила. Где еще весь время? Целых 7 секунд. Уже нету. И сейчас он такой, кто закрыл шкафчик? Шкафчик был закрыт, я клянусь. Это вроде бы вот этот шкафчик, он был открыт. Вот Кто открыл, кто закрыл, что тебе не нравится? Сейчас ведь снова шуметь. А ведь если бы ты там открыла бы, то он пошел бы сюда и за светом просмотреть. А прикинь, сейчас сюда зайдет. И потом, кто выбил дверь? Эта дверь не могла выбиться сама. А почему нет? Вдруг она решила покончить с жизнью? Она не могла выбиться сама. Снова тебя Что? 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 А зачем? А почему? За что? Что произошло? За что? За что тебя? Только не говорите, что я опять что-то сломала. В общем, ребята, кто не знает, я, тот еще ломатель игр. Я во что бы я ни играла, все у меня ломается. Я голову Эмили сломала, такие еще и шашки сломать умудрилась. Даже не спрашивайте, как это произошло. Оно само, я клянусь. Ага. Он бы зашел бы в дверь и такой, она не могла выбиться сама. Ну ладно, запись идет уже 20 минут. Это довольно-таки длинно уже, так что, наверное, пора заканчивать видео. В общем, Юджина мы не прошли, так что вот такие вот малохи. Всем пока!